Разве не знаешь, что час настал? Разве не слышишь, сложились губы трубочкой, помогая трубам сорванный ритм прорыдать с листа? Разве не видишь, что мир устал? На изможденной сухой ладони корчится в бесконечной агонии время, расплавленное в кристалл. Разве не помнишь, как не расставь, мы без ошибки находим гибель, выбрав из тысяч дорог, на дыбе тщетно взывая за что, светясь собственной святостью, черным нимбом, черной дыры, и на том стоим мы. Эта мелодия неспроста, даль ослепительна и пуста. Я выхожу давить на Голиафа, в моих руках лишь камень и проща. Мгновение, преодолев свой пафос, мучительно и зло кричит «Прощай!», зачеркивая линии ладони, беспомощная корчится судьба. Уже смирившись с будущей агонией, дурак рыдает тело, кончен бал. Но я иду вперед без сожалений. Мир замирает потрясенно тих, и жертвы всех грядущих унижений торжественно глядят из глаз моих. Откровение. В хрустальном шаре моей судьбы то лик, то харя, рабы да бари, рай бестиарий, былье и быль. Весь мир Господень, да только вроде опять выходит дырявый грош. Года, народы, слов, хороводы, права, свободы, гробы, грабеж. Прощай, держава, поля дубравы, шаг влево-вправо, конвойный пес, орел двуглавый, куда-куда вы, намыло, браво, с приветом, сос. Тусовка, свара, конец базара, аккорд гитары, кобы добы, опять попали от каждой твари в хрустальном шаре моей судьбы. Поток сознания, номер неважно какой. Я торжественно заявляю, что ничего не изменилось. Раз браки заключаются на небесах, то пошленькое до могилы для меня неприемлемо. Вечность — это не век. Это гораздо больше, чем может вместить человек. Смерть не развод. Она не освобождает от клятвы, данной по закону Моисея и Израиля. Вряд ли ты об этом не помнишь. И если мне необходима помощь, я имею полное право обратиться к тебе, а не искать гипотетическую синицу в руке, раз уж ты журавль в неизвестно котором по счету небе. В общем, учти, что дембель тебе не светит, прости за ассоциацию. Когда я зову, ты по-прежнему обязан отзываться, тем более, что на вид и на форму мне абсолютно плевать. Ты-то знаешь, что я права, да и сам до недавнего времени с этим вполне соглашался. Так уж, пожалуйста, объяснись, если можешь аргументированно возразить. Уж потрать чуток своего бесконечного времени на визит. Извини, что кричу на весь свет о том, о чем принято лично. Иногда продолжение жизни несовместимо с соблюдением приличий. Знаю, это попахивает эксгибиционизмом, особенно если смотреть сквозь призму отстраненного и слегка насмешливого наблюдателя. Что мне в оправдании сказать ему или тебе? Правота и бесправие, в какие слова обречь их? Облечь их. Шахерезада в моем лице прекращает свои никем не дозволенные притчи.